Друзья, что посмотрим, какие у нас цены в АТБ на конфеты, на подарки. Вот, допустим, 237 гривен. Вот такой подарочек. Пошлите дальше. Вот такие вот подарочки у нас по 132 гривны. Идем дальше. Оба на подарочек еще один. 289 гривен. Так. Идем смотреть дальше. Что у нас по конфетам, по шоколадкам? Что по ценам? Подарочки у нас 200-200 гривен. Кстати, по акции такие вот цукерки, друзья. Подарки на Новый год. Вот такая вот у нас красота. 300 гривен. Напишите в комментариях, дорого или недорого. Также у нас есть... И вот такие штучки, ляньте, какая штучка. 550 гривен. Ну, я бы не сказал, бы, что она там какая-то... Большая, тяжелая, вообще, легенькая. Вот такая вот есть красота. Это какая-то книжечка, как будто. Такие конфетки маленькие. 167 гривен, друзья. Опа. Что у нас еще есть? Есть вот такие вот киндеры. По 285 гривен. Напишите в комментариях. Дорого или недорого? Жду ваших комментариев, подписывайтесь. А кому нужна доставка с АТБ, обращайтесь. Город Самар, автокурьер в работе. Связь.